играть в 99 ночей. У меня, кстати, тоже есть вот эта вот штучка. Ну вот, в общем, как-то так. Я нажму на спринг. Кстати, теперь можно рубить дерево быстрее. И теперь у меня мешок на 10. Это же просто замечательно. Раз. Дайте мне тушеное мясо. Мне дайте. Вот. Когда я буду голоден, просто возьму тушеное мясо. Гениально. Давайте просто на камень залезем. Так же можно. Ладно, давайте рубить деревья. Просто рубим деревья, никого не трогаем. Слушаем музыку. Правда, тут музыки нету. Но я могу, в принципе, музыку тут поставить. Не против же будете, да? Ребята. Хоть немножечко возьму. Ты же не против, чувак? Да, скажи, что не против. А как теперь тут? Так, в принципе. Так. В принципе, я этим наемся. Я надеюсь на это. Так, я хочу спасти ребенка. Для начала. Для начала я хочу спасти ребенка. Где он? Так, в принципе. У меня есть бластер. Поэтому... Ладно, съем один. Потому что у меня тут нет места. Мне столько... Оставлю... Сколько у меня тут осталось? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 осталось. Давайте я просто буду... Если что, это на запас. Давайте сразу пишем ребенка. Да. Давайте это вот сюда. Чё? Уже ночь? Да уж. У меня нет фонарика. Ну, я не хочу умирать. Просто спряталась. Ладно, Лень. В принципе, я тебя не боюсь. Он не уходит. Давайте просто дождемся утра. Утра просто дождемся и все. Мне кажется, что он зависает. Он даже не двигается. Давай. Не, я не хочу рисковать своей жизнью. Знаете. Мы больше шли огонь. И он убежал. Класс. А, кстати, тут больше рыбы нет. Я не знаю почему. Ну, в принципе, она есть по факту, но... Когда я буду голоден, в общем, тут есть тушеное мясо. Блин, а что я наделала? Уголь я испортила, ребят. Так, все, мне это уже задолбало. Что это было? Завтра я буду спасать ребенка. Потому что мне делать нечего. А что это такое? Кто-то умер, ребята. Ладно, пофиг. Может быть, он медик? Давайте посмотрим.
Ладно, завтра уже я его спасу. В принципе, по факту. Что можно купить, ребят? Можно купить удочку молния. Давайте ее поставим куда-то вот сюда. Теперь нам будет не страшна гроза. О, у меня тоже такое есть. Давайте немного отойдем от костра. Смотрим. Давайте. А ты не офигел случайно? Ты чё, как бы? Ну, давай падай. На колени, на колени. Слишком много у меня. Давайте поем. Стейк. Просто поем. Ну, чё мне поесть нельзя? Ребятки. Ребят, там кто-то умер. Давайте я пойду на помощь. Так как мы команда, я иду на помощь. Блин. Ладно, давайте это открою. Это прикольно. Давайте. Отходить. О, винтовка на халяву. Вообще. Да ё-моё, ты чё, офигел? Давай-ка тут. Не наглей. Ребятки. Я хочу тоже его открыть, конечно же. Открываем поэтому. Давай. Ребятки. У меня есть новое оружие. Оно покруче, конечно. Шкура альфа-волка. Еще одна винтовка. Но я заберу только патроны. Давайте. Бери. Ключ где? Так, открывай. Что нам теперь? Я в шоке. Вот еще одна. А у меня есть один вопрос. Ребята. Давай, пожалуйста, пожалуйста. Давай. Просто. Можно обойтись обычным. Посмотрите, сколько мяса. Мы нашли медведя. Ты малыша спас. Нормально. Так, пожалуйста, не нападайте на меня. Я невкусная. Ребята, я невкусная. Поэтому никто не смеет на меня нападать. Павший малыш был спасен. Ребята, ну, у нас есть второй малыш, но у нас нет первого малыша. Это вообще адекватно. Так, 55 металла. Сколько ты вообще собирал? Да ладно. Нам надо еще спасти первого малыша. Только где его искать?
Давайте немного. Давайте немного. В общем, мне уже лень что-то делать. Я уже голоден. Давайте поедим. Я немного поела. По крайней мере, сейчас только второй день. А уже прошло 10 минут. Вообще нормально? Да уж. У него есть 17 патронов. В принципе, для меня это нормально. Чё это? Класс. Я послежу за оленем. Кстати, пропали лягушки. Это было очень удивительно. Так. Ты мне тут не указывай. Нет. Нет, не надо. Ребята, я старалась, проходила очень много частей. Все это было впустую. Нет, нет, нет. Он прям бежит к нам. Все, отстань от нас. Отстань! Он не имеет права. На, отдохни. Блин, сори, но у меня бандажа нет, к сожалению. Уже целый. Пока что я буду проживать 10 дней. Это мой пока что первый рекорд будет. Ну, в принципе, что это считать? Я пойду спасать еще одного муша. Хотя у нас маленький уровень огня. Угу. Ага. Ладони, лабуба. Нет, я эту фигню пять не буду. Так, ребята, давайте что-то купим. Вот это надо А где? У меня есть маленький вопросик. Я только что... Зачем столько ловушек? Тут есть хотя бы? Ё-моё! Ладно, я их разрушу вокруг дома. Будет вполне нормально. Просто их расставлю вокруг дома. Беру абсолютно все. И на каждой ловушке написано бир. Вообще класс. Давайте это переставим, потому что как-то не кайфово. О, наконец-то. Теперь надо поставить холодильник. Вот сюда. Умерло 2 человека. Ребят. Вообще какой-то трэш. Ну, в принципе, что и требовалось ждать. Давайте компас поставим рядом с молнией. И что это такое? Конечно же, ловушка. Вообще, это ловушка для медведя, но я это использую как обычную ловушку. А это что? Тоже медвежья ловушка. Классно. Ну, в принципе, у нас все пока что адекватно. Берем. Давайте ее переставим.
Вот. Вот так. Вот. Все. Все. Идеально. Зато у меня теперь никто ничего не отберет. Давайте побольше карту. Вот. Может быть, что-то купить. Ну, по-моему, это перебор. Ну ладно. Что это? Что это? Что это? Что это? Что это? Что это? У меня какое-то говно в инвентаре, если честно. Где? Где? Гоните! Я еще и голоден. В принципе, у меня есть еда. Поэтому выживу. Выживу любой ценой. Буду обходиться буду. Завтра я спасу ребенка, наверное. Кстати, я сейчас посмотрю, могу ли я кого-то еще возродить. Угу. Я осталась одна, меня кинули. Ну, у меня есть даже вот эта винтовочка. У меня почему-то ничего не покупается. А, вот. Хоть что-то смогла купить. Вот сюда я ее поставлю. Ребята, у меня есть идея. У меня есть отличная идея. Потом я променяю вот эти вот шкурки. Вот. Завтра на нас же будут нападать. Также. Вот. И у меня есть отличный план. Завтра я пойду на вышку, чтобы найти себе фонарик. Потом я проберусь и как-то буду убивать зайцев. Потому что это издевательство. Иди сюда! А можно сразу два убить? Нет, нельзя. Такие дела. Раз. Два. Кстати, зайцы самые безобидные в игре. Мне кажется. Давай вылазь! Ребята, я нашла косточку. Надеюсь, я куплю себе вот это вот. Вот это вот зло. Вот это вот. Вот это вот. Куплю вот это. Теперь я... Так. Теперь я беру... Где мои шкурки? Беру шкуры. Одну, вторую. И променяю их. Раз. Да ну... Я куплю... Что? Мне ничего не дали, ребята. Какое-то вообще. Я в шоке. На! Подавись. А, я так понимаю, нужна кожа. А это что? Да уж. Неудивительно. Ладно, давайте я просто буду рубить деревья, потому что выбора нет. Все, мне хана.
Ребята, у меня есть идея. Я хочу забраться вот на дерево, либо на вот этот вот высокий камень. Как сюда залезть? Как я сюда залезла? Я голоден, но у меня есть... Давайте я наберу много еды. Ё-моё, мне просто хана, мне хана. Мне хана. Я думала, что я выживу. Казалось, нет. Я в шоке. В принципе, могу добежать, но шансов мало. Шансов очень мало. Главное еще смотреть, куда я бегу. В общем, всем пока.